Всем привет, ребята, вы на канале Щука Мемов 2. И сегодня мы поиграем в Mainland Sandbox. Ну и чё, просто черная игра, хотя бы загрузку никакой не придумал. Я играл в People Playground, когда не было револьвера, всяких там новых приколюх, и не было этого космоса. Давайте посмотрим. Я здесь немножечко модов накачал. Вот на таких лысиков, которые не убиваются. А нет, убиваются. Сейчас убьются точно. Вот, только косточки остались. А мне надо, чтобы ни хрена не осталось. Чтобы у меня телефон залагал. Ух ты ж, ё-маныш. Иди в жопу. Что будет, если мы таких 100 наспавним? Еще плюс вот это. Емон! Замедленная съемка. Вау! Ребята! А что? Это так красиво выглядело. Еще какой-то фейерверк добавили. Песос. Что он делает? О, Господи. Привет, бомба. А если тебя с помощью оружия попробовать взорвать, ты взорвешься? Кого-нибудь мощного. Конечно, мы фризим эту бомбу. Это тоже фризим. Но это слабо, это делит. А, это что? What the fuck? Чуть за новая херь какая-то. Что она делает? Пиздбол какой-то. Это... Он так встал, как будто на войну какую-то собрался. Ладно, переходим к игре Метель. Прохождение всех... Это последнее видео, как я играю в игру Метель. Прохождение всех глав на хорошую концовку. Давайте стартовать. Сегодня работа немного затянулась. Нужно выбираться Потом я отсюда. скачаю какой-то бан-хакер. Я не знаю, как, который топчу использовал. Попробую. Песос. Ладно, ищем молоток. Болторез повезло. Стоп, какого хрена болторез? Не слишком ли рано? Твою же мать! Какого черта? Твою же мать, какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Нет, не успею. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ну, ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто обоссал мой календарь? Казалось.
Он 105 миллиардов. Пока что нигде нет. О, дверной засов. Твою же мать! Какого черта? Это рукоятка. Поссать. Так, Я выключу, что ли, погоди-ка. панель? Что-то здесь не Кто так. открыл дверь? Кто открыл дверь в ванную? Я. Беги, беги, беги. Я знаю. Маньяк дебил. Ну и чё? А, вот все. Твою же мать! Какого черта? Я даже отвертку не использовал. Где отвертка может быть? Отвертка может быть где угодно, даже здесь. Песос. Да, вот здесь отвертка. А? Так, погоди-ка. Что он медленно слишком. Что-то здесь не так. Сердце болит, ебать. Наверное, Видимо, показалось. я завтра и послезавтра и послезавтра не буду снимать ролики, у меня что-то сердце пизданутое. Оно соснулось сердце мое. Нет, нет. Кто это там шумит? Труп Макса уже нет, видите? Давай, давай, быстрее. Ну, живо открывай дверь. Да, я сейчас открою. Мистер Президент, я открываю. Заперто с другой стороны, логично. Ага! Где ты, черт возьми? Ну вот, я здесь. Иди его. Так, хорошо. Следующая глава. Сегодня у подруги была вечеринка. Захуя. Много Это что гостей. за хуйня такая? Ладно. Допустим.
Нужно поскорее найти выход. Главное, чтобы он не заметил, как я вылезала из выхода. Сразу ручку вставляем, все нахуй проверяем. Я знаю, как набрать 24 вольт и как секретную концовку получить. Это легко. Твою же. А, что за шум? Ничего я не забыл, надеюсь. Нет, я его съем радужные колечки, а не понимаю. Нужно вернуться обратно в А не камеру. понимаю, нет радужных колечек. Надеюсь, А он то ничего не обычно, заметит. помните, в главе Адель мы сожрали радужные колечки. И все сожрали, там скажут, кто сожрал мои радужные колечки? Ребят, это, по-моему, было умора. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. 075. 075, все, надо запомнить. Даже запишу, пожалуй. Песос. Так, погоди-ка. Ага. Так, погоди. Здесь Очень кто-то медленно. был? Он очень медленно говорит. Вроде все на месте. Намера. На всякие перекладины. Ой, я так что-то ломал. Твою же. А, что за шум? Шума никакого нету. Это может он у тебя шум в голове. А может и правда шум. Ну, я уже перерезал. Так, это было сложно. Это был спидран. Но, ребят, спидран заканчивается иногда мои плохо, потому что я пытаюсь. Так, погоди-ка. Здесь кто-то Говно. был. Сука, не стопается. Ну, вроде все на Потом месте. пойдет этот рычаг, отнесет Максу, а Макс потом меня спасет. Спасет он на меня. Нахуя это? Спасибо. Восемь щит, тебе сделал мода, вот общит. 8 щит, тебе это золото, потит, сука. Сука. Пиздец, ты что, блин? О, господи. Па-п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 а. Ну, наливайся, говно собачье. После масленки надо сбросить хуйню эту. Все, молодец. Проклятие. А, что за шум? Шум у тебя в башке. Давайте сразу наберем 24 вольта. Все, ребята, мы набрали 24 вольта. Вольта. А? Ты дебил, блин. Так,
Ты только не Погоди-ка. говори, кто открыл дверь. А то я просто расстроюсь нахуй. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Ну, вроде все на месте. Вот и прекрасно. Просто песос как прекрасно. Проклятие. Ты что там шумишь? Это не я там шумлю. Это ты там шумишь. О, Господи. Кто это там шумит? Он даже не обратил на открытую дверь. Прикиньте. Вот такой вот поворотик у нас. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. 5, 2, 7, 1. Окей, сейчас подождите. А ну, живо открывай дверь. И даже карту захватил с собой. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? Риск. Ага! Шла нахуй. Да, ребят, ну типа считаемся, что мы прошли. Типа мы прошли, нахуй. В связи со сложившимися обстоятельствами Мы сегодня пройдем секретную концовочку. мне пришлось... Все спал нормально. Даже ебать такой нормальный. Какого черта? Не, хуйня. Спал хуйня. Сделаю вид, что ничего не... Охуеть. Это так и сработает, да? Блять, закрой эту свою варку, сука, дует. В этом видео, да, будет много мата. Заметили, блядь. Ладно. Конечно, конечно. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ребят, пожалуйста. Ну и куда ты идешь? Туда, куда надо тебе. В задницу, говно кусок. Что-то здесь... Прям торопится куда-то, реально. Колечки свои радужные доедать, что ли? Радужные колечки свои торопишься доедать. Теперь я понимаю. Это видно. А какого? Сразу обезвреживаю. Я не знаю, сработает ли это или нет. Но нам надо, по сути, смотрите, что нам сделать надо. Он зашел. Теперь надо незаметно врубить лампочку. Ребята, врубаем свет. И берем отвертку. Спрашивайте, для чего. Ну, я уже снимал подобное видео, где-то мы... Это я что забыла. И теперь 2 раза моя нога. Моя нога! Моя нога! Моя нога! Опять! Моя нога! Моя нога! Моя нога! Ты дебил! Моя нога! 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 Отличное место, чтобы спрятаться. Попался! А как ты, сука, меня увидел? Ты что, дебил, что ли? То я ломаю тест-сцену, то я не ломаю. Вообще я ни у какого блогера такого не видел, даже у Топси. Если честно, ну, богов, сука, хуйня. Спаун хуйня.
Лавиан, привет, пизди, пожалуйста. Опять спавн хуйня. Блять, кто, блять, там нож появляется ржавый. То еще хуйня какая-то. Ебать, какой спавн деликатный. Прям вы, ой, блядь. Варюшку закрой, дуй. Почему? Сделаю вид, что ничего не Где свой период? Что такое читали нахуй? Блядь, читай! Все, прочитал нахуй. Сейчас надо просто расслабиться, вот и все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Прям, сука, куда надо. Прям тут, куда надо. Прям куда надо. Прям туда, куда надо. Что-то здесь не так. Кто придумал? Так, ребята. Ну, все, говно. Да? Нет. Вроде нет. Предотвращать нихуя не будем. Это нужно для баланса вселенной. О, господи, что-то происходит в коридоре у нас. Песос. У нас съебать. Где? Веревка, вот она. То есть сперва не нашел, потом нашел. Ебать. И опять у меня там. Теперь. Моя нога! Моя нога! Отличное место, чтобы спрятаться. Да, есть. Мы его сейчас просто... А ну заткнись! Ах ты гад! Да? Ну! Да. А что я сделал? Что он не выходит? А вот почему! Замечательно! А ну стоять! А ну стоять! Иди в обнимку! Считайте, мы прошли, ребят, потому что это реально упорото было. Ой. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говори. Короче, ребята, Выходи, не гуляй, не сри, это все обязанности, я знаю об этом. Надо я просто получше сделать. О, теперь все видно. Тише, тише. А, черт! Что там случилось? Да не надо мне никуда прятаться. Окей. Наверное. Что за шум здесь был? Простите, я обоссалась на горячую трубу, я обожглась. Простите, может, мои шуточки смешные, а может, и не смешные. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да все так. Ой, я на последних секундах, ребята, успел. Ема, наш в 4-м слоту, господи. Ты знаешь пароль терминала? Нет. Ты знаешь пароль от терминала? Нет, и скорее его знает только этот псих. Кажется, у меня есть план. Какой? Потом расскажу. Для начала мне нужно найти респиратор. Хорошо, что?
Вот же дрянь, труба лопнула. Что за шум? Не забудь вернуть все на свои места. Моя нога! Мы колечки перед смертью. Я не успела его колечки съесть. Господи, опять пародия всякое говно. А, куда? Жопу. Тише, тише, не бойся. Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно бегать. Очнись. Ты гад! Привет! Я сквозь дверь прям. Сейчас писос, ребята. Я хотел скачать банхакер, но нихуя не удалось. О, господи, опять это непопулярная херь. Я же помню, как-то проходил. Тише, тише. Моя нога! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Мы так еще только не трогали. Попался! Ебать. Тише, тише. Моя нога! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. У меня нету дебил. У меня нет дебил. Одна и та же фраза. У вас такое бывало? Одна и та же фраза. У меня, да. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь. Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Я обосрался. Я случайно облокотилась на горячую трубу и Обогатилась. Я богатая трубой. Так, погоди-ка. Что здесь не так? Видимо, показалось. Ой, блядь, а чё я шепотом, сука, разговариваю? Ребята, а где Вантус-то? Спидран. Спидран по Вантузам, сука. Так. Тряпка. Затыкаем рот. Осколок. Откуда этот шум? Не забудь вернуть все на свои места. Вкусно, ребята. Я съел колечко. Вот же дрянь. Труба лопнула. А? Кто сожрал мои радужные колечки? Это такого пара-то хуйнуется. Да. Вот же дрянь. Труба лопнула. Ах ты.
россиян. А что, руками нельзя ее разорвать? У меня просто вопрос возникает. Так. Может, из твоей задницы? Так, ребят. А почему, когда я прихожу, ты именно говоришь это? Почему, когда я там, ты этого не говоришь? Это просто не слышишь. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так, да, ребят? Здесь кто-то был? Кто сожрал мои радужные опять колечки? Видимо, показалось. А куда он заходил? А, он сюда заходил, ну тогда понятно. Послушай, и ты уже это ничего не говорил, значит, ты меня просто-напросто обманываешь. Нет. Полосочка. Сейчас я запишу, ребята. Полосочка. Полосочка. Точка. Полосочка. Точечка. Точечка. Полосочка. Точечка. Точечка. Ты сейчас заснимешь видео, а потом ты мне отправишь. Нет. Мам, ну когда приготовь пиццу. Как нет? Ничего. Готовитесь стать мамой. Вот и все. Так, я нашел очень интересный баг. Смотрите. Опа. Ладно, давайте подожжем свечу. Эта метла стояла в углу просто так. Швабра. Что там случилось? Давай еще раз наказывай. Она только на третий раз сдохла. Погоди-ка. Но не на второй. Что-то здесь не так. Кто открыл дверь? Ну я. Подумаешь. У меня уже 33 минуты оно идет. О, Господи, какая клава. Еще осталось. 50. Думаешь, Ты чё? слепой? Думаешь, я слепой? Мам! Да заткнись ты, Господи, тупая ослина. Во, ребята, труба. Теперь можно все не закрывать, ребятки. Респиратор надо достать. Респиратор! Блядь. Мам, сколько еще? Эффектив? Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Так, погоди. Да чё ж ты погодишь, конечно. Что-то здесь не так. С первого взгляда понятно, что здесь кто-то был. Кто открыл дверь? Я! Я дебил! Я открыл дверь. Не замечу. Ну что,
покончить с этим. Ты что-то стоишь. Ебло тупое. Ну и что ты здесь стоишь? Дебил! Считайте, что мы прошли, потому что это баг какой-то был. Он просто не врубал будильник, и мы из-за этого просто проиграли. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи. Всем пока-пока.